Доброго раночку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Сьогодні у нас 12 березня. І розглянемо з вами такі питання. Деякі. Так, чи виключили США з переговорів? З Україною питання про відновлення кордонів 2014 або 2022 року. Чи обговорювали це питання? Чи виключили? Це питання з переговорів. Не виключили отсрочка. Просто отсрочка пока. Так, отсрочка подвешена. Алейде восхождение, изобиліе, успіх і стабильность, і нерушимость. Та не, не виключили, просто отсрочка. Все питання. Чи буде тривало перемир'я в Україні? Чи буде тривале перемир'я в Україні? Ой. что-то подвешено. Решение императора Аллы подвешено. И что-то плохие приметы, отрицательный ответ. И это иллюзии. Ну, подальше, все важно решение. Решение императора. Да. Новые перспективы. Пизнише трошки. Буде. Трошки пізніше буде. Не зараз. Чи хоче Трамп перемоги Росії у війні проти України? Чи хоче цього Трамп? Перемоги Росії? Це складний вопрос. Та ні, це фантазії. Болезненно. Не пусті розмови. Да не, не, не. Не. Все карты не. Так, вот это была наймасованнейшая атака на Москву, наши там, да? На тлі Украины то США. Чи це сигнал? Про те, що Росія теж повинна прекратити огонь. Це для цього було Отака атака. Щоб він тоже поняв, щоб тоже прекратив. Ну так, да, таке рішення. Чрезмерний ентузіазм. Да, для освобождения. Для. Так, так. Ну, щоб він тоже поняв. Да. Щоб теж прекратив. Так, представник Трампа їде до Путіна. Це правда? Після переговорів. Так. Да. Так, да. правда. Це правда. І забілі Дві карти, да. Дорога. Так, ситуація на Курщині. Чи виходять наші хлопці українські з Курщини зараз? Чи виходять наші хлопці? Там идут бои, а то, что выходит, это пусто. Нет. Нет, там идет положительное развитие, прогресс. Не выходит. Так, далее еще тут у нас. чего да справедливый мир. Ну, який справедливий. Чи вийдуть на кордони 2022 року? Чи вийдуть на кордони 2022 року? Ну, пока враждебность и отрицательный ответ, але тут что? Идет спекуляция по этому поводу. хорошие перемены и дело увенчается успехом по умному и так и решение проблемы да вот четыре карты пока не пока спекуляция идет ало дело увенчается успехом выйдут еще э, там с чем Арешт Путина Чи буде арешт Путина? Оце, справедливый мир. Выйти на кордоны. Арешт Путина. Чи буде арешт Путина? Да, это сложно. Так, под контроль. Ностальгия, печаль. Отсрочка идет. Не сейчас. Чи буде арешт Путина? Тирания. Разорванный контракт. Перемены. Король у него покровитель хороший, покровитель хороший. Так, Чебуда рожь. Я не бачу. Это иллюзии пока. А еще будет с Путиным? Далее. Что его чекает? Ну, не Путина, а двойника. Путина у меня показывали карты. Еще уже давно нема. Вот этого двойника, вот этого режима. Что будет? Далее. В ближайшем будущем. Неудача и обнуление. Вот, смотрите. Неудача и обнуление. Проблемы, трусость, жертва. И негатив. Жертва и негатив. Необходимость в охранных действиях. Больница. Жертва, негатив, порабощение. Что с ним будет? Ну, тут показывают жертва. Как пор... негатив, жертва. И как больница патология, и как мечи уберут, я думаю, по умному. Да, завершение цикла. Завершение цикла. Так, и что там еще? Выплата репараций для справедливого мира. Выплата репараций будет в Украине. Ой, кризис, бедственная ситуация. Это карта силы перемоги, новизна. И да, будут. И такое решение. Да, все карты, да. Пять карт, да. Все будет. Путина решта не будет. Будет закинчение, завершение цикла жизненного. Так. Ну а що тут? Чим закінчився перший раунд переговорів США та України? Тиша на морі та в небі. І по корисним копалинам. Що вони там домовилися по цьому? Ну та це ж з Україною. США і Україна домовилися. Перший раунд. Тыша на море и про корыстник опалены. Хаос был такий, что не дай бог. Ну, да, домовились. Домовились. Помощь идет, Как это, хорошее предзнаменование. С вот этим королем. Бул хаос добрячий. Так, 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 так. Препятствия большие. Ну, щось домовилися, так. Якісь. да, карта Міра. Домовилися. Так, і що? І друга частина переговорів гарантії безпеки. По цьому поводу домовились? Гарантії безпеки. Чи домовились? Ой. кризис бедственная ситуация пока так решение императора гарантии безопасности борьба за выживание и да вот сюда видите карта эко решение императора и это по справедливости удачный случай равновесие ну да с украиной да а теперь же надо же это <coughs> до россии <coughs> Що скажуть? ну давайте спитаємо. <кхи> Тепер вот эти питання до россии Їде представник до да? Як якоторые Росія? Путін, Росія? так нові перспективи. горе мучення. сомнения великі на перекрестке горе. Так, новые перспективы, хорошее предзнаменование, изобилие успеха, согласятся? Потому что длительное бедственно. Да, да, разделите все карты. Да. И удача. Все карты, да, потому что горе, мучение и мучение и длительная бедственная ситуация. Побачимо. Побачимо. Їм же може теж вже перед них треба. Так, чи може США після переговорів з Україною натиснути на Путіна? США може після цих переговорів з Україною натиснути на Путіна. Ну так. Да. Да. Так, так. Перемены. Важный выбор, важное решение по закинчению оправданное подозрение, хоть и разногласия и негатив и враждебно и проблемы, а такая, вот так решение, А вот такая решение что сегодня тоже теряют. Да, выздоровление, хорошие перемены. Сможет. Так, и что тут еще? Ну, прекратятся обстрелы, горячая фаза войны до 20 квітня, як хочет рам. Прекратятся горячая фаза войны до 20 квітня 2025 року. Обстрелы, горячая фортуна, ночь, девица, да. Ясное видение, да. Колесо фортуны, перемены, да. Какие-то завышенные требования, конечно какие-то проблемы. Але облегчение страданий. Три карты старшие арканы. Все говорят да. И это прям уже гибкость мысли, предчувствие. И колесница. Да. Тут по-другому не скажешь. Ну и аминь. Дай Боже. Так, просто наподобиться Васильевка, Запорожская область. Эта там ситуация. Васильевка, сша Купована. Что там чекает Васильевку, Запорожская область? На ближайшее будущее. Васильевка. Ну, там, вообще, там опасно, тирания. Там тирания, необходимость в охранных действиях. Там ще это обережно. Але дело ввенчається успіхом і карта сили перемоги. Васильівка. И восхождение. Карта мага. Буде так, як, як надо. Азар такой є. Удачи. Поки ще обережно. Але воно завершення. Все. нерушимо. Переход в другое состояние. Карта перемоги. Сила перемоги. дело увенчается успехом. Вот все новые перспективы, восхождение по умеренности. Вот спокойно, по умеренности перемены идут. Переход в другое состояние. Еще пока обережно. Загроза Е. И что еще? Константиновку просили, подивиться. что там, там? че зайдут россияне в Константиновку? Чи буду оккупация Константиновка, Донецкая область. Чи... Потому что дуже, дуже обстреливают. Дуже гатят. День и ночь. Константиновка, Донецкая область. Чи будет окупована россиянами? Там, да, там бои, удары, печаль. будет как борьба за выживание идет не там обрыв там разобьют их бои большие и обрыв не не пусто оккупации не будет константинок видите пусто оккупации не горе мучение бои но идет же обрыв невежество оправданное подозрение не, решение проблемы будет. Люди, конечно, страхи, усталость, истощение. Не-не-не-не. Это там пожи, пожи. Хлопцы наши отбывают. Оккупации не будет, Константиновки. Дружковка. Оккупация будет. Дружкивка. Донецкая область. Будет оккупация россиянами. Дружкивка. тоже обережно укрытие. А лишь помощь идет, защита. Препятствие для этого большое. Какая оккупация? Спокойное состояние, решение проблемы. Забили успех. Нет. Оккупации дружки в будет. Не буде. Нет, там хорошие новости, наоборот. Че обережненько, что можешь что-то пролететь. Мечи показали. Враждебність. Але окупації Дружківки не буде. Окупація Покровська буде Покровськ? Чи захватить Покровськ? Та я сколько дивилася, там вони вперлися в стіну. Стіна. Ніхто їх далі не пускав. Покровск, чи буде окупація? Донецька область, Покровск. Чи окупірують? Там разрыв, разрыв и конец. Смотрите. Разрыв отношений, карта. Разрыв и конец показывает. Сложно. Не-не-не, это иллюзии. Иллюзии насчет оккупации. Нет. Жертвы. Тяжело. Нет. Отрицательный ответ. Четко показалось. Покровск оккупации НИ. Что там еще? Добропилля? Посылы подавиться. Добропилля. Донецкая область. Оккупация будет. Обманутые надежды. Трудное сражение. Прилеты и удары, да. Чрезмерный энтузиазм. неудача поэтому оккупации не. Не, -не, не разочарование и обманутые надежды оккупации нет но ще обережно, ще загроза е удары І що там лиман лиман донецька область чи буде оккупация Ну, там больной больной город. Азарт большой. Обстрелы. Оккупация Будет. Хаос, разрушение и освобождение. Не. Помощь, защита. Договор. Нет. Оккупации нет. Что там? Кураховский напрямок. Что там происходит? Кураховский напрямок. В ближайшее время. Кураховский. Ну, Кураховский критичный момент. И разрушение большие. Критичный момент и разрушение. Але вот все первая карта удача и выздоровление идет, хорошие перемены должны быть, решение проблемы и хорошее предзнаменование. А еще разрушение коса, все нестабильно. Ну, хорошее предзнаменование и по справедливости будет. Решение проблемы. Первая карта удача, выздоровление, хорошие перемены. Тяжело вообще, конечно. Ну должно уже и ты на спад. Так. Харьки, я хотела подавить еще. Харьки писал за Харьки еще чекаты по обстрелам, по прилетам. Харьки не большой. Ну в дома облегчение страданий, решение проблемы, Харьков, надежная защита, хорошие новости, так, ну что, что, так, тут, тут решение, карты хорошие, положительное развитие, прогресс, а в ближайшее ну, вседозво... Да, вседозволенность, хоть башня и перевернулась, но а все равно бедственная ситуация. И, оказывается, неприятная неожиданность. И, может быть, и оправданное подозрение. И карта вседозволенности. <coughs> Не расслабляться, Харьков. И что там, Харьковская область. Харьковская область по прилетам, по ударам в ближайшие, в ближайшие дни. Ну, настойчиво, настойчиво, враг. Тупое упрямство. <coughs> Еще ненадежно. Еще нестабильно. Ненадежно, нестабильно. Враждебность. Лопти наши так, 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 так решают. Помощь хорошая, решение проблемы. Ну, еще необходимость в охранных действиях и пока что отсрочка. Еще разрушение. Харьковская область. Еще разрушение. Хаос и жертвы может быть. И жертвы. Харьковская область обережно. Загроза Е. Так, еще Миколаев подивлюсь. Миколаев по прилетам на ближайшие дни. Еще чекаем? Миколаев. Миколаев с пустошине. Укрытие. Все, первая карта с Потому что дальше идет укрытие. Ну, тоже перемены. Колесница, решение все императора. И колесо фортуны, и колесница. Хорошие перемены. А еще карта. Все. Да что такое? Чхей, Карта конфлікта і спустошення Миколаєва бережно ще може прилетіти. Так, ну і все пока на сьогодні. Все ми подивилися, вроді цікаві питання. Вроде діло к улучшенню йде, До 20-го, до Пасхи, Пасхида. Должны закончить это дело, все грязное. Все, дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі, за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімайте собі. Настрій! Скоро-скоро скоро все закінчиться. Скоро. Так, по картам. Будемо надіятися чекати. Все, мира вам та добра. До побачення.